Как на пороховой бочке живут и в ярославском поселке Сокол. Каждый день убирают кирпичи, выпадающие из стен, и с ужасом считают все новые дыры в крышах. Жителей сразу нескольких зданий объединила общая беда. Их дома разваливаются, а помогать с ремонтом никто не торопится. Народный контроль Вестей разбирался в ситуации. Пол у нас очень гнилой весь. Видите? Вот собрано всего. А под ним там уже земля. По нему как по минному полю, но главная проблема – дырявая крыша. Водой регулярно заливает жильцов второго этажа. Это дом 22А. У соседей ситуация не лучше. До первого этажа уже вода течет вовнутрь. И растут грибы, хоть жарить можно, опять растут. А еще растет гора кирпичей под окнами, вываливаются от сырости. В доме напротив тоже считают протечки. На чердаке опасно, перекрытия практически разрушены. Причина очевидна. Гнилые сырые доски, куски рубероида и дыры в крыше, через которые вода течет вот в эту емкость, а из нее прямо на кухню 6-й квартиры. А чиновники не торопятся помогать в решении проблемы, и это при том, что часть квартир в муниципальной собственности. Роман по переписке длится уже несколько лет. Обращались в департамент городского хозяйства по поводу поставить нас на краткосрочный ремонт хотя бы крыши, потому что это самое главное. Они нам прислали отказ за то, что нет финансирования, финансирование очень маленькое, то есть мы не попали в краткосрочную программу. А долгосрочная программа у нас на 23-25 год. Но здания с 70-летней историей могут столько не простоять. А помочь некому. Управдома в поселке Сокол нет. О том, что они теперь в режиме самоуправления, жильцы узнали случайно. Мы ничего не подписывали, мы не отказывались, мы не переходили на самоуправление. Ни ТСЖ у нас нет. У нас нет ни старосты дома. Нас просто взяли и выбросили. С дырой в потолке, электрическим щитком под ней и регулярными короткими замыканиями. Как самостоятельно управлять домом и собрать с 8 квартир несколько миллионов на ремонт крыши, многодетная мама не знает. В муниципальной жилинспекции поясняют, если дома действительно были переведены в режим самоуправления без собрания собственников, то последним нужно обращаться в прокуратуру, а еще проводить экспертизу. Нужно заключение специализированной организации по срочному проведению капитального ремонта и решение общего собрания. Вот только делать это придется за свой счет. И гарантий, что экспертиза намного ускорит процесс капремонта, нет. Мария Андрианова, Алексей Карашев, Николай Лебедев. Вести, Ярославль.